Студенские морозы – серьезное выпробование для особ без полного места жихарства. Тем из их кто опынулся у Барановичах, можно сказать, пошанцевало. Потому что именно тут уже два года дейничает дом ночного знаходжения. У им пропонуют не только ночлег, а но и помогают с документами и працеулаткованием. Дом начнога знаходжання размясціўся ў будынку былога дзіцячага садка па вуліцы гаявой і практычна круглы год запоўнены пастаяльцамі правілы пражывання паводзін простыя. Кожы кватэран у абавязковым парадку праходзіць медкамісію абавязваецца не ўжываць спіртное Тя хто згодны з такімі умовамі пішуць заяву открылась і началкуцанер з февраля 12 года вот думаччныме скажем так пазіўна повлиял на апераціўную крымінальную сітуацыю ў горадзе В этом году порядка 30 лиц, освободившихся из мест лишения свободы, побывало здесь. Но здесь хочу сказать, что проходят здесь, пребывают здесь не только лица, находящиеся, освободившиеся мест лишения свободы, которые проживают в городе Баранович. Здесь также лица и. Из Брановского района, близлежащие, Ляховичи, Ганцевичи, ну, как вы видели, здесь и из Гомеля, и здесь... Практически все Беларуси. От торбы до турмы не заракайся, а еще от разводу пьянства неудачных детей, инвалидности и немочи. У доме ночного знаходжения у всем ахчима изменливости лесу, як на долоне. Сюды приходит те, кому чакать до помоги больше няма от куль. Кого житевые обставины и уластные слабости примусили опуститься на самое дно. 68-годовый Леонид тут уже третий раз. Перечекал зиму, а у летку жил у лесе. Сегодня мужчина оформляет документы у дом интернат. За два года удалось до помахчи изменить жизнь многим. За эти два года 120 человек поступило, поступало сюда. Ну, кто-то, может, не продолжительное время был здесь, может, неделя, две уходил, кто-то надолго оставался. Вот. За это время 24 человека было направлено либо в реабилитационные центры, дальше решать свои проблемы, вот, либо в дома интернаты, вот, то есть где-то по инстанциям. Семь человек просто прошло курс дома ночного пребывания, это от 4 до 6 месяцев, ну и просто ушли сами, где-то на квартиру нашли снимать. Важно, что у доме ночного можно найти не только дах над головой. Религийная миссия вертания працует в тесном контакте с криминальной выканавшей инспекцией Барановицкого городела внутренних справ. Тут да помогут вернуть документы, сделать регистрацию, найти працу, сделать первые кроки на шляху до нормального жития.